Друзья, привет! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Приготовим великолепный пирог, который по вкусу может сравниться с наивкуснейшим тортом. В нем будет очень вкусная яблочная начинка под нежной, как облако, заливкой. Пирог так и называется – нежное облачко. А готовить его намного проще, чем торт. В описании под видео указано количество ингредиентов. В первую очередь нужно отделить белки от желтков. Всегда это делаем в сухую чистую посуду, без капелек жира, масла, так, чтобы потом белки у нас свободно взбились. В желтки добавляю немножко соли, сахар, ванильный сахар и все венчиком перетираю до светлого состояния. Взбивать не нужно, просто достаточно вот так вот немножко перетереть. Затем сюда вливаю растительное масло без запаха, снова перемешиваю. Муку смешиваю с разрыхлителем и просеиваю в миску. Замешиваю тесто венчиком, и когда это уже становится сложно делать, просто собираю в один комок. Вымешивать долго не нужно. Когда все ингредиенты соединились, тесто готово. Получается оно такое мягкое, как пластилин, с ним удобно работать. Выпекать буду в разъемной круглой форме, дно застилаю пергаментом. Сразу скажу, что моя оплошность, бока тоже советую выстилать пергаментом, потому что потом у меня пирог прилип и сложно было снимать форму. Формирую из теста дно, бока, делать это несложно, тесто очень пластичное. Выравниваю его по всему кругу, и основа у нас готова. Пока я буду заниматься начинкой, я убираю основу в холодильник. Для начинки понадобятся яблоки, которые я помыла, очистила от кожуры, от семечек и нарезаю на небольшие кубики. На сковородку кладу сливочное масло, разогреваю, выкладываю туда все яблочки, добавляю сахар и обжариваю до того момента, как яблоки становятся мягкими. Также сюда добавляю по вкусу немножко лимонного сока. У меня готовый. И томлю на небольшом огне. Когда вот вижу, что вся жидкость выпарилась, начинка готова. В чашу миксера выливаю белки, добавляю соль и взбиваю до крепкой пены. Затем постепенно в 2-3 этапа добавляю сюда сахар. И продолжаю взбивать уже до крепких пиков. Также добавляю сюда ванильный сахар и совсем немного лимонного сока. Когда на поверхности образовался четкий рисунок, добавляю сюда кукурузный крахмал. Еще где-то секунд 30 взбиваю. Также убираю крахмал со стенок миски, так чтобы все равномерно взбилось и вмешалось. Когда масса не выпадает из миски, взбивать достаточно. Добавляю сюда жирную сметану и перемешиваю. Наша заливка воздушная готова. Вот такая пышная она получается. Достаю форму из холодильника, выкладываю сюда начинку из яблок, разравниваю по всему пирогу. И сверху покрываю сметанно-белковой заливкой. Духовка к этому времени должна быть разогрета на 180 градусов. Делаю произвольный рисунок и выпекаю в хорошо разогретой духовке примерно 45-50 минут. Если верх пирога сильно румянится, закройте его фольгой. Как видите, пирог хорошо очень поднимается, он берется прям такой шапкой, но при остывании он осядет. Это нормально. Затем я его достаю из формы. Как видите, у меня были небольшие сложности, я его вырезала, поэтому еще раз рекомендую вам выстилать бока формы пергаментом. Ну, в итоге, в любом случае, пирог у меня получился очень вкусный, кусочек хорошо держит форму, он просто нежнейший. Очень вкусное песочное тесто, яблочная начинка – это всегда вне конкуренции, но и вот это вот облачко, шапочка – это неимоверная вкуснота. Друзья, обязательно попробуйте, я очень надеюсь, что вам понравится. Но если видео мое вам было полезным, не забывайте подписываться на канал и нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые рецепты. Мира и добра!